зеленых стоянок кураж. Шоколадный загар, прямо с палубы бар. Вас Кубань окунула в мираж. Вас Кубань окунула в мираж. И с ручками вас Александр Фадеев приглашает. Ждет на борту туристов экипаж. Речной волной вас ночью укачает. Огнем от скуки умереть не даст. Вас Александр Фадеев приглашает. Ждет на борту туристов экипаж. Речной волной вас ночью укачает. Огнем от скуки умереть не даст. До портовых храмов и огни городов оставались вдали навсегда. Вновь домой и опять пассажиров набрать. Будет бить о форштевень вода. Будет бить о форштевень вода. И вместе вас Александр Фадеев приглашает. Ждет на борту туристов экипаж. Речной волной вас ночью укачает. Огнем от скуки умереть не даст. Вас Александр Фадеев приглашает. Ждет на борту туристов экипаж. Речной волной вас ночью укачает. Огнем от скуки умереть не даст. Дорогие друзья, сейчас у нас есть такая замечательная традиция раздавать флаги. Наши фирменные бело-голубые цвета. И отправляться из каждого города. Из каждого города по гимне прохода Александр Фадеев. Ура, так новый гимн! не стесняйтесь, Костяныч, ваши ура! флаги на вернее, наши флаги в ваши ручки. Ну и, конечно же, Костяныч, бери! не отходим от вашего города в нашем круизе на Старом Черкасском в городе Чайковский. Можешь подержать, Костяныч? Спасибо. Фадеевский гимн. Весь этот год милее мечту, чтоб за окном не видеть лишь красоту. Всю красоту наших русских земель. На теплоходе достиг свою цель. Плыть по нашей отдельной весны. Все мы хотим отдохнуть как цари. Конечно, случилось тогда, что нас Кубань в круиз позвала. Теплоход ты наш любимый, счастьем парусом гонимый. Мы в Фадеево все дети, мы живем легко на свете. Точно нам не надоело отдыхать сегодня танцуем. Прекрасно для души ты на Фадееве зажги. Наш теплоход будет в сказку мостом. Каждый на нем сможет быть королем. И этим летом станет родной вам наш Фадеев, вверх русских король. Плыть по реке, думать о том, как же прекрасно круиз проведем. Вместе с Кубанью покой тут нашли. Вместе исполнятся наши мечты. Теплоход ты наш любимый, счастьем парусом гонимый. Мы Фадеева все дети, мы живем легко на свете. Нам из воды даже танцуем. Отдыхать тут всем умело. Вот лекарство для души ты на Фадееве зажги. Вот сейчас подняли все ручки в воздух и прощаемся с прекрасным городом Чайковский. Теплоход ты наш любимый, счастьем парусом гонимый. Мы Фадеева все дети, мы живем легко на свете. Точно нам не надоело отдыхать тут всем умело. Вот лекарство для души ты на Фадееве зажги. Теплоход ты наш любимый, счастьем парусом гонимый. Мы Фадеева все дети, мы живем легко на свете. Точно нам не надоело отдыхать тут всем умело. Вот лекарство для души ты на Фадееве зажги. Теплоход ты наш любимый, счастьем парусом гонимый. Мы
Ну вот и отправились мы в наше последнее путешествие, так скажем, ну, в смысле не последнее вообще. Мы, конечно же, каждый день ждем вас на теплоходе Александр Фадеев, Турфирма Кубань. Но в этом рейсе до Старо-Черкасского. А это, конечно же, у нас заключительный вечер. Немножко грустно, но, дорогие друзья, я вас прошу. Ловите кайф от каждой минуты пребывания на борту нашего любимого трехпалубного лайнера Александр Фадеев. И не забывайте его никогда, потому что здесь мы улыбаемся друг другу, находим друзей, ну и, конечно же, поем. Дорогие друзья, мы от группы Старый Парк. Я хочу тоже поблагодарить всех, кто поддерживал нас в этом рейсе, кто подпевал вместе с нами, кто аплодировал нам, кто танцевал с нами. И, конечно же, дарим вам еще одну песню «Берега России». Любуемся, идем домой. Спасибо вам огромное, дорогие друзья, дорогие фадеевцы. Мы идем домой. Старый сон, золотой сад. Без меня на рассвете плачу. Возвращаюсь к себе домой. Мне не хочется жить иначе. Устаю от земли чужой, непонятной и незнакомой. Возвращаюсь к себе домой. Как всегда хорошо мне дома, а на утреннем небе всплывает заря. Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя. Где б я не был, я верю в кружение земном. Ты Россия мой берег, Россия мой дом, а на утреннем небе всплывает заря. Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя. Где б я не был, я верю в кружение земном. Ты Россия мой берег, Россия мой дом. Если кто-то покинул вдруг на чужбине находит счастье, я поздравить его готов, но на сердце своим не власти. А на утреннем небе всплывает заря. Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя. Я не был, я верю в кружение земном. Ты Россия мой берег, Россия мой дом, а на утреннем небе всплывает заря. Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя. Где б я не был, я верю в кружение земном. Ты Россия мой берег, Россия мой дом. За вашу замечательную энергетику. Дорогие друзья, ну вот мы отправились из города Чайковский. Обычно здесь, я говорю, первая смена питания приглашена в салон ресторана, но тут нет. Дело в том, что я хотел бы для всех заострить прям внимание, что ровно через, вернее не совсем ровно, но через час, будем говорить так, в 18:00 по московскому времени у нас остается не только показ фотографий об этом круизе, но еще и выборы главного и самого популярного туриста. Пожалуйста, не пропускайте это событие. Как говорится, оставьте свою галочку, оставьте свое мнение. И, конечно же, мы вместе с вами, дорогие наши прекрасные, выберем самого популярного туриста этого круиза. Ну и, конечно же, до вечера у нас сегодня много всего интересного. Будем ждать вас на всех программах в теплоходе Александр Фадеев. Спасибо вам за ваши танцы и за ваши аплодисменты!